суше туда нет пути. Это не суша, топь. Страшнее воды, темнее леса. Тускло-зеленая, бескрайняя, глухая. Там, за бесконечным ельником, за черными лесными речками, край нашей земли, скромный, светлый, застенчивый русский север. Там на обветренных берегах стоят избы, серые как пепел, как неяркое северное небо. Там, просвечивая перекатами, катит свои воды река Мизень к океану. В старину, при Петре и царицах, бежали сюда в крепостной неволе, расправляли усталые плечи, строились, привыкали. Селились просторно вдоль реки. Плывет Мизень, любуется берегами. Мизень — дорога, тракт, старинный, исхоженный, верный. Телегу здесь не увидишь, лодки. Река да лес, дерево, взращенное этой землей, вспоенное рекой и болотами. Его урожай неизменен из года в год, изо дня в день. Дерево за все отвечает. Оно ложится дорогами и, как будто рожденное заново, веселит города и деревни смолистой свежестью срубов. Дерево. Всюду дерево. Деревянной резьбой нарезают перильца. Деревянным зверьем украшают коньки. Дерево путает время, продутое ветром, посеревшее, сизое, как голубиная грудь, оно остается таким же и 20, и 100, и 300 лет. Зато придет срок, и оно исчезнет, рассыплется в прах, не оставив следа. Может быть, потому деревянная старина всегда немного печальна. Неторопливое лето. Север цветет спокойно, готовый потухнуть. На тонких стеблях колеблются белые венчики. Белое солнце как будто остановилось. Здесь оно не уходит надолго. Скрываясь за горизонтом, оно бродит неподалеку, за холмом, за лесом. Тихо. Тишина поет, тихонько поет, как свирель. Смотри, молчи и помни. Это твое.
Здесь строили гордо, с размахом. Такой домина отгрохают, стоит, как корабль, сверкает окошками. А мельницы спят, отслужили. Спят у околицы. Спят не шелохнуться, сработаны прочно. Они надолго останутся незыблемой частью пейзажа, как холм или дерево, как пирамида в Египте. Старина уступила. Уступила спокойно, с достоинством, как эти бабки, путешествующие самолетом, веселые и добродушные, как прибаутка. И снова плывет мизень все дальше к северу, в океан. Все белей, все просторней, все ближе к морю. По дороге на север мир становится шире и проще. Спустилась короткая ночь. Неслышно прокралось утро. Морское белое утро. Океан спит. А пароходы пришли. Пришли за мизенским лесом суда, в Каменку, в порт. Подумать только, росло, росло дерево здесь, в мизенских дремучих лесах. Спилили его, очистили, вырезали драгоценную сердцевину и пошло гулять по Европе. Где осядет, где остановится? В Афинах, в Берлине, в Неаполе? Распиленный, выскобленный, многократно замеренный, лес успокаивается на бирже, отдыхает перед далекой морской дорогой. Два раза в сутки океан вздыхает. Его могучие вздохи сносят бакины, размывают сваи. Столкнувшись лоб в лоб с океанским приливом, мизень поворачивает вспять. Потом океан уходит, оставляя поникшие лодки и якоря в соленом песке. Океан. Грозный мастер и труженик. Здесь нашвырял он остатки своих чудовищных трапез. Здесь, в горле Белого моря. Ворчишь, океан. Будь спокоен. На земле мир. На земле день. Светлый, спокойный день.